А теперь вторую комплексная осенняя обработка. Да? Первую мы посмотрели, листовую, теперь мы смотрим вторую: это подготовка почвы. Нам нужно внести, нам нужно внести три препарата: это фунгицид, инсектицид и бактерии, гумусообразующие. Это все вносится в одной баковой смеси в одном ведре. Что это такое? Первое, это это сильный инсектицид. Это Белорус квартоцид. Вот так он выглядит. Это 4 хищных штамма бактерий. Четыре хищных штамма. Метаризиум, баверия, ликанцилиум и паицелиу. Эти четыре, четыре гриба собраны в одно, которые когда попадают в наш грунт, они размножаются там, а питаются они белком. То есть их интересуют все яйца, личинки куколки, зимующие особи, все, кто находится в земле. Они в них прожигают в хитиновом слое, если даже хитиновый слой у них прожигают, у них, они, выделяют такие токсины, которые прожигают слой, и они проникают внутрь вредителя. Все. И высасывают белок, и это вот, они становятся нежизнеспособными. жизнеспособными вот. поэтому это очень хорошо, когда все эти грибы есть в нашем в нашей земле. И тем более раз внесли, и они живут там годами. То есть наш участок заполнен правильными грибами, которые даже если кто-то туда и попадает, на него опять цепляется эта спорка, вот с такого жучка, вот такая паутинка. Одной спорки хватит, чтобы еще такую особь они там за три дня доели. Вот смысл. Второе, второе, что мы даем, триходермин, это хищный гриб, который фунгицид, который поедает все плесеня, все фузариозы, что это он везде должен быть. Особенно у кого капельный полив, кто выращивает ягоды, кто, ну, клубника, это особенно все. Он должен быть в этом бурте, он должен быть там все. Он и наращивает корни нашим, нашим культурам, а все вредное, он, он, борется за субстрат, и он всех вредных не пускает, он их убивает. Все, вот смысл. И третье, это бактерос. Это вот такие бактерии. Тут четыре штамма бактерий, которые азотофиксирующие. Калий и фосфор мобилизирующие. То есть они, когда находятся в земле, они с воздуха азот связывают, дают нашим корням, а из земли высвобождают калий и фосфор без сложных соединений. Вот. И плюс они делают, структурируют нашу землю, они делают ее комочками, комочками. И она становится как творог такая. Очень сильно повышается воздухопроницаемость грунта. То есть воздуху легче к корням нашим достигать. А корням очень нужен воздух. А у нас будет земля как, как творожок Все, вот эти три препарата Их нужно в одном ведре смешать На 10 литров воды Грубо говоря там По э, э, бактера создается 1 литр э, инсектицида 500 грамм И фунгицида 500 грамм Все, вот эти Вот, 20, вот, вот у вас 10 литров жидкости И везде подлить Может, ну, Если есть капельный полив Это вообще хорошо ну, это Мы отдельно вам рассчитаем схему А если нет капельного Взять с ведерка 200 грамм под каждую лозу, под каждое дерево, везде, везде пролить и загребсти грабельками. Есть возможность еще лучше пролить. Позволяет температура воздуха один раз пролить, чтобы оно вообще протекло. И оно будет у вас работать осень, зиму, мы не знаем, какая она будет. Холодная, теплая, дождливая, раннюю весну. Они будут готовить нашу почву. Вот такой смысл в нанесении этих трех препаратов. То есть это очень, ну, это очень ценно.